Здравствуйте, друзья! С вами доктор Болотова. И мы продолжаем серию рассказов о гомеопатических препаратах для терапии сухого кашля. Следующий препарат, третий, о котором мы поговорим, это гепарсульфур. Препарат, который назначается, если ваш кашель, или вашего пациента, возник после того, как пациент побывал на сухом или сыром холодном ветру. Или что-нибудь попил, обычно попил холодного, или поел мороженого холодного, да, или попил что-то из холодильника или со льдом. И тогда начинается кашель. Это очень хорошая причина для того, чтобы возник кашель по типу гепарсульфур. Что еще характеризует этот кашель? Охриплость, осиплость, пропажа голоса, голос грубый. Это все тоже в копилочку гепарсульфура. И кроме того, есть очень интересное условие. Кашель усиливается, если человек обнажается или выходит на холод. Даже достаточно ногу высунуть из-под одеяла, чтобы кашель усилился. Это хороший признак для того, чтобы назначить гепарсульфур и быть успешным. А чтобы знать больше о лечении гомеопатическими препаратами, приходите учиться в школу гомеопатии Болотовой. И не болейте, друзья!